Хоку – вид национальной японской поэзии, возникший в XIV веке, окончательно развившийся и сформировавшийся в XVI веке. Хоку должно состоять из трех строк. Это правило нарушать никак нельзя, так как три строки – это основа всего хоку. В хоку главная краткость, мимолетность и созерцательность. На голой ветке ворон сидит одиноко. Осенний вечер. В небе такая луна, словно дерево спилено под корень. Белеет свежий срез. Я поднялся на холм, полон грусти. И что же? Там шиповник в цвету. Традиционная хоку не имеет названия и не пользуется рифмой. Искусство написания хоку – это умение в трех строках описать момент жизни. В маленьком стихотворении каждое слово, каждый образ на счету. Они приобретают особую весомость и значимость. Сказать много, используя лишь немного слов – главный принцип хоку. Два или три лепестка друг на друга упали. Облетает пион. Ах, не топчи траву, там светлячки сияли вчера ночной порой. Тематика хоку всегда связана с природой. Связь человека и природы помогает раскрыть чувства, которые испытывает автор стихотворения – смятение, радость, волнение или грусть. Не из обычных людей тот, которого манит дерево без цветов. В тексте должно быть указание на время года. Хоку пишут только в настоящем времени. Автор записывает свои непосредственные впечатления от только что увиденного или услышанного. О, с какой тоской птица из клетки глядит на полет мотылька. Убил паука. И так одиноко стало в холоде ночи. В японском тюхстише собрана вся суть японской культуры. Слова в хоку одни и те же, но жизнь безостановочна. И стало быть, не может одно и то же слово дважды звучать, как не может дважды повториться одна и та же весна. Поэтому много веков эти стихи волнуют сердца людей. Каждый человек воспринимает эти простые слова по-своему. Наша жизнь – росинка. Пусть лишь капелька росы – наша жизнь. И все же –